Сегодня баскетбольного клуба «Азамаш» ваш комментарий говорит. По большому счету нечего комментировать результаты. Да, все было. Сегодняшняя игра все показала, что мы действительно слабее, но, как я считаю, это не на три очка. Если честно, мы очень серьезно готовились к этой игре. Мы разбирали комбинации будильника на падение, то, как они играют в защите. Но как мы видим, наверное, в первую очередь быть нас заставил играть в ту игру, которая нужна была им. Они заставили нас в первую очередь играть индивидуально, но нам очень сложно с ними играть, потому что там действительно игроки, которые гораздо выше уровня, чем мы. Не могу сказать, что мы не боролись, мы пытались, боролись, но у нас сегодня не было команды. Они нас заставили играть индивидуально, как сам для себя, по защите, так и нападения. Я надеюсь, что эту игру мы побыстрее забудем, настроимся на следующую и покажем действительно команду и ну, какое-то сопротивление. Перед нами не ставит задачу в первую очередь выиграть, но нужно оказать борьбу и показать, что мы действительно чего достоин. А сегодня Будивельник нам пока что показал там, где мы есть. Мы должны это принять и готовиться на следующий Это не будет Дмитрий.